привет, с вами я, Кирилл, и сегодня мы будем играть в Агарию. Я помню, вы мне писали в комментариях, где стрим, ты мне обещал. Извините, не получилось снять стрим, у меня какие-то там проблемы, но я попробую все-таки его снять. Ну, а это видео про Агарию. Ну, давайте ник выберем. Ну, пусть будет, ну, вот такой, самый обычный. Кирилл. Так, давай. Play again. В Агарию я немного раз играл, конечно. Ну, я видел вообще, тут чуваки задрачиваются каждый день. Блин, за мной какой-то чувак. Ой, бежит. Нифига себе, блин, огромный. Извините за голос, я просто болею. Ой-ой-ой-ой-ой. Блин, сейчас меня с двух сторон еще зажмут. У меня просто была такая история. Так. Я, наверное... Ой, блин. Я еще, наверное, на телефонной версии сыграю в Агарию. Вы знаете, наверное, вышло. И в Clash of Clans. Я тоже. Блин, я сейчас Путин съест. И в Clash of Clans я тоже. Я могу сказать клан Квиба. Называется с большой буквы Квиба. Ну, я это в описании напишу. Хороший клан. Ну, там немного человек, но клан 4 уровня. Ну, я там каждый день играю. У меня 7 ТХ качается. Ну, речь-то о чем? А, Агарию, так. У меня какой-то крипер пристает. Не люблю вот так вот летать, есть. Я люблю кого-нибудь жрать. Иди сюда. Ну, кто-нибудь. Ой, блин. Ай-яй-яй-яй-яй. А, мы одинаковых размеров. Ну, почти одинаковых. Когда почти одинаковых размерах, нельзя друг друга есть. Вы, наверное, знаете об этом. Вот, я вот за этим чуваком, я за ним не долечу. О, Доги. Ну, Доги, может, меня съест. На первом месте, конечно, такой чувак. Хачи все тут. Крутой ник у него. Так, наверное, всем уже, наверное, в школе оценки выставили. Нам только сегодня выставили. 30 октября. Блин, ну чё? Вот, я вот этого чувака, ну давай. Блин, я же его не догоню. Вот этого. Да, съел. Хорошо-то как. За мной теперь юху, блин. What the fuck? Доги, нет. Нет, Доги. Вот меня с двух сторон зажимают вверх. Блин, с двух сторон. Видели дог что? Давай как... Блин, вот какашку я съел. О, я знаю вот это вот воджик. Блин, ко мне лезут. Нет. Летим отсюда. Давай. Воджик. Нет. Вот. Видали? На меня все лезут. Ай-яй-яй. Да главное, чтобы он не разъединился. Блин, еще тут Доги. Да блин. Блин, с голосом проблемы. Блин. А-а-а! Да черт, что за фигня? С двух сторон зажимают. Давай. Я хочу кого-нибудь сожрать. Я хочу хотя бы на 10 месте быть. Вот, нет. Сейчас с двух сторон зажмут же. Я ведь знаю. У меня такое уже было. Вот, у меня счет 380. Вон, в левом нижнем углу видно. Ну, давай. Я хочу кого-нибудь сожрать. Не могу. Вот эти вот маленькие шарики, они мне ничего не прибавляют. Вот, Сыч, иди сюда, пожалуйста. Блин, я забыл, на какую букву разъединяться. Не, я не буду лучше разъединяться. Ну, если буду больших размеров, то разъединюсь. Так. Ой, извините. Просто болею. Так, опасный поиск. Ну, за ним можно... Алисушка, я тебя съем, хорошо? Ну, Алисушка, не уходи. Ай-яй-яй. Нет. What the fuck? Блин, вот с 3 сторон
Алисушка. Ну давай. Давай дружить. Ну давай я тебя съем, пожалуйста. Ну я за Алисушкой буду лететь. Ну вот эти вот маленькие шарики мне ничего не прибавляют. Так, счет и остался 380. В следующей серии, наверное, сниму чашку Петри. Даже сегодня сниму, обещаю вам, сегодня сниму. Блин, вот эти вот сопли, не люблю болеть. Я сейчас не люблю. Я думаю, кто любит болеть. Так, летим. Ну давай, блин, вот сейчас... Фак! С двух сторон! С двух сторон! Нет! Не хочу умереть, не хочу! Фух! Блин! Нет, там этот, Обама сраный. Они что, за мной летят? Не хочу. Я не хочу умирать. У меня вот счет так не прибавляется. Фух, Доги за мной не летит, это хорошо. Давай дружить. Ну давай я тебя съем. Алисушка. Алисушка. Ой, я Алисушку могу съесть. Давай, лети за ней. Ой-ой-ой-ой. Армения. Ну, блин, у меня вот эти вот маленькие шарики ничего не прибавляют. Даже массу не прибавляют. О, давай. Да, нет, блин. Я так долго играл. Ладно. Блин, давайте сыграем еще разок и закончим серию. Сегодня я обязательно сниму. Давайте вот это вот. Меня прикалывает. Вот это вот. Ну давай. Блин, я не хочу все заново. Ай-яй-яй-яй. Вот этот хач. Он уже на последнем месте. Вот в этой, как там, в телефонной версии, там можно нажать тап. Ну не тап, там какую-то кнопку, я уж не помню. И, ой, меня съели. Какую-то кнопку там нажимаешь и видно на каком-то месте. Ну ладно, на этом серию мы закончим. С вами был я, Кирилл. Увидимся. Что за фигня? Что за фигня? Ой-ой-ой. Народ. Что у меня происходит? Народ! Да блин, что делать? Ну ладно, об этом я пошутил. Ладно, народ, увидимся в новых сериях.